ночлега попросил. С улыбкой добродушной стайки отпустил. И жестом души любви. А теперь ДПС. ДПС пытается догнать. О, блядь, вот из говна пирога, блядь. Вот из говна пирога, блядь. О, блядь, вот из говна пирога, блядь. Пожелаю, что расскажу. Забыли под окном, старик заулывался и вдруг покинул дом. Но вскоре возвратился с ружьем на перевес. Друзья хотят покушать, пойдем прядью в лес. Сидеть дома, я ни в чем не откажу. А он и плавает, смотри, плавает тот. Если даже мы скажем, а кстати, взять музыкантов, кто играет у этих вот, у шансонщиков и у попсы, кто играет? То есть те люди, музыканты, которые играют, это те, которые зарабатывают на деньги. И все они, в принципе, воспитаны на рок-культуре. Только они могут играть. Илья, что скажете? Одес рулит. О, блядь, Одес говна пирога, блядь. Ребят, смотри, ДПС гоняет, получается. Попытки преследования ДПСа. А в глазу проходится. Как да хочется штраф взять. Смотри. Я так понимаю, вам хочется штраф взять, да? Одес рулит, блядь. А ДПС, ДПС. Я знаю, ты мой лучший друг, который меня любишь, обожаешь. Ну и по классике, собственно говоря, я знаю, что твои усы прекрасные, шикарные. Мы решили поздравить, точнее, я решил тебя поздравить в этот замечательный день. И ребята присоединяются к поздравлению и к... Ура! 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 Ура!
Усы! Усы! Носи усы, не усы! Мы пришли просто. С днем рождения! С днем рождения, усач, тебя! Будь мужиком! Катайся с нами! На вот и си, блядь!